Начну сначала. Меня зовут Свята, я сама из Украины, но последние уже 3 года живу в Софии, в Болгарии. Очень тепло, комфортно, и переехала я сюда по работе, потому что последние уже 15 лет я работаю в международной компании. Последние вообще, на самом деле, постоянно работала на руководящих должностях, как вот сейчас задумалась и поняла в этой компании. Большой спектр задач, очень многопланово и с разными странами, но, тем не менее, всегда, ну и не всегда, последние, например, несколько месяцев, что ли, да, возник вопрос, хочется большего. И это на самом деле не важно. Ты руководитель, ты мама, ты просто жена любящая, да, это нормально. И вот, да, благодаря курсу, на самом деле это уже было продолжение, это был не первый курс у Наташи. А можешь рассказать, вот с какой ты точкой пришла, кроме того, Да. что тебе хотелось большего? Вот можешь немножечко рассказать, с чем ты пришла вообще на курс, какой твой был запрос? Потому что Мгм. я помню, у тебя несколько их было. Да, но самый ключевой на самом деле запрос был это пробить финансовый потолок, да, потому что вот как бы было такое понимание, что вот вроде работаешь, все крутишься, и все вокруг одно и то же. Почему-то доход, он в принципе не увеличивается. И это было, наверное, самое главное. Хотелось больше и глубже разобраться и понять вот именно где-то, может быть, почему, и, соответственно, конечно же, его пробить. Да. Здесь очень много на Западе говорят о том, что женщинам пробить там стеклянные потолки и так далее, но нас это не касается, выходцев из постсоветского пространства, мы всегда и сами себя пробиваем, но, тем не менее, финансовые вопросы, они возникают, да. И при этом, работая в международной компании, у нас с мужем тоже есть, скажем так, своя идея. Фактически в то время мы называли это проектом. Сейчас, благодаря курсу, это уже даже, вот я специально сделала акцент на том, что в то время мы называли, теперь это бизнес, который опять же, курс помог мне пересмотреть, наверное, мое отношение к нему и где-то проговорить и согласовать вот вопросы и моменты работы совместной, параллельно. То есть, да, ключевое для меня это действительно было пробить финансовый потолок, и что для меня как бы было показательным, то, что это не только может быть в рамках той компании, в которой ты работаешь, да, или не только в рамках, я не знаю, меняем работу и все, да, хотя это Как тоже, часто обычно два таких да. варианта. Либо поменять работу, либо тут попросить больше денег. Да, 100%. На самом деле оба варианта имеют право быть. Но вот я, когда Наташа пригласила меня на этот эфир, я думала, да, чем бы я хотела поделиться. И я хочу поделиться своей действительно историей. Наташа очень правильно сказала, у каждого своя история. И главное действительно все-таки слышать себя. И я кардинально ничего не поменяла в жизни. Я скорее открылась новому, да. И с помощью и этого курса в том числе я поняла, что действительно надо быть открытой новому, надо, возможно, где-то поменять свое отношение. Очень важный действительно вот этот баланс между разными, скажем так, финансовыми возможностями, на которые мы где-то, может быть, да, даже не смотрим, да, баланс между работой и семьей, баланс между разными проектами. И я не скажу, что я прям уже во всем преуспела. Я даже об этом Наташе говорила. Нет, у меня скорее какой-то такой вот момент раскачивания. Но еще один, скажем Вот так, давай, Света, я тебя да, немножко здесь приторможу, да, потому что хорошо. вот этот момент очень важен. Я с разными выпускниками общаюсь, и очень часто ты знаешь этот закон, когда мы берем и говорим, что у нас ничего не изменилось, мы берем как бы обесцениваем свои результаты, да. Вот я тебя просто чуть-чуть поправлю, потому что сказала, ничего не изменилось, хотя у тебя важные изменения, вот в плане даже того, что ты увидела, что есть другие возможности. Вы перестали с партнером смешивать личную жизнь и бизнес, да, то есть разграничили, и это все-таки помогло вам проект сделать бизнесом, а не оставить на виде идей, которые вы обсуждаете на ужине. Вот попробуй все-таки себе это присвоить, да, потому что это, правда, очень важно. Потому что, понятно, когда это очень масштабный и финансово
большие объемы, то это не за 3 месяца раскачивается, да, то есть это требуется время, потому что точно так же, как на рождение ребенка, нам требуется время, точно так же и здесь. Поэтому попробовать все-таки посмотреть, потому что это очень важно. Это дает нам силу как раз внутреннюю. Да, именно. На самом деле, действительно, и этот курс, и, в принципе, как раз вот это углубление в себя и понимание взаимосвязи, и момент не обесценивания, Наташи, как ты говоришь, а наоборот, замечания. Я даже сегодня вспомнила о том, что даже маленькие приходы, ну, не бывает маленьких денег. Деньги– Да. это деньги, да. Вот, и, соответственно, надо радоваться каждому приходу, но, соответственно, точно так же надо вести учет расходам, которые есть. И это нормально. И это еще один навык, который, ну, скажем так, он у меня был, но где-то в какой-то момент времени, как знаете, ну все, я уже взрослая, там считать не буду. Но это помогает, это дает больше уверенности, опять же, да, потому что, ну, особенно мы как женщины, больше, чем мужчины, да, наверное, склонны где-то себя обесценивать, считать, что другие могут лучше, вот эти все вещи. Поэтому это тоже такая внутренняя работа над собой, которая происходит на курсе, то есть это не только понимание глубинных каких-то денежных законов, но это и понимание себя и, ну, могу даже сказать, кому-то трансформация, кому-то позиционирование, да, у кого-то утверждение в определенных позициях. Потому что для меня это было уже продолжение, для меня вот эта диверсификация, открытость новому началась раньше, еще на курсе аромакоучинга, да, где как раз еще два аспекта для меня открылись, и коучинг как возможность не только хобби или то, что я на самом деле делала всю свою осознанную рабочую жизнь, да, а еще и добавить глубины и, кроме всего прочего, понимать, что это, в принципе, стоит денег. Вот. И когда придет время, я запускаю и запущу, да, этот проект. Плюс, опять же, онлайн-игра. То есть вот эта диверсификация и курс как раз это все раскрыл и приумножил, наверное, да. И точно так же те законы, Наташ, которые мы проходили, которые тоже помогают правильно понимать, я не знаю, функцию денег, если так сказать, и не бояться этого, да, потому что, ну, опять же, очень много проработки с убеждениями, у кого-то из исторически, кто где жил, да, у кого-то из семейных каких-то парадигм, обсуждений. Это все, если это убрать, ну, в моем случае, например, да, то, соответственно, легче принять что-то новое и даже не обесценить себя, как вот ты сказала, Да, да? это очень важно, да, потому что у тебя вот именно произошло такое раскрытие, да, то есть многие моменты уже у тебя были, но ты как раз в этот период начала вести, я помню, трансформационные игры, то есть ты этому Да, обучилась, но не вела, а тут нет, ты уже да, провела как мастер, да, то есть я да, то есть это уже как деятельность, дополнительный тоже источник, да, опять прихода денег, что очень важно, да? да, То есть, да, потому что порой мы можем же годами быть в этом состоянии ученика, или можем выйти в состояние во взрослой позиции, состояние, что я уже взрослая, и я готова делиться, да, то есть делиться как профессионал. И это очень классно, да. да, это действительно тоже я вот буквально себя сегодня поймала. Хочу опять привести игру, поэтому если кому-то интересно, буду Да, рада. пишите связи, да. Да, да, вот это и трансформационная игра с помощью карт, плюс она онлайн, поэтому неважно, кто где находится, и дает много ответов в таком игровом формате на какие-то запросы, которые где-то не хочется, например, я не знаю, обсуждать с коучем или не готовы, потому что я понимаю, что это тоже еще целый процесс, да, вот, но здесь и уже есть внутренний, скажем так, зов у меня, и я понимаю, что да, соответственно, дальше будет еще более интересно. Еще один момент, Наташа, за который хочу тоже отдельно сказать тебе спасибо, это с помощью, конечно же, пресловутого колесо вот, баланса, да, которое есть и в жизни, как я уже говорила, так и в финансах, где, вот, кстати, опять же, вернусь к обесцениванию, как часто мы либо все там, я не знаю, спускаем, либо наоборот ничего себе не позволяем, да. И вот эти моменты роскоши, вот эти моменты инвестиций всегда, и ключевой момент инвестирования, да, которое мне казалось, ну какое инвестирование в наших странах, да, оказывается, очень даже хорошее инвестирование, да, и познакомившись с девушками на курсе, когда ты понимаешь, что, ну, кто-то просто, в принципе,
вообще даже не работает в бизнесе, но уже имеет свои собственные какие-то инвестиционные проекты, это так отрезвляет. Вот, Да, да. поэтому вот эти вещи касательно денег, это не только зарабатывать, да, это и Управлять. накопить, и приумножить, и Да. сохранить, да, и благотворительность, насколько это важно, да, и даже такая больная для всех тема — это мамы, папы или дети, содержать или не содержать. Я для себя, на всяком случае, сделала простой ответ. Это моя благотворительность. И для меня это от всей души, от всего сердца и в рамках всех законов. Но каждый делает свои выводы и решения, конечно же. Вот давай вернемся все-таки еще немножечко вот назад. Я помню, что у тебя был такой момент, да, что ты вроде бы и можешь себе позволить, да, какую-то роскошь, отдых, и хочешь, но было непозволение. Но к концу курса я помню, что ты все-таки позволила, ты уехала отдыхать, прислала Да. нам красивые фотографии. Вот как это тоже влияет? То есть, с одной стороны, да, мы правда работаем с темой денег, денежного мышления, но, как ты отметила, меняется вся жизнь, отношение к себе. Вот можешь тоже поделиться этим? Да, эта взаимосвязь, в принципе, я бы, наверное, назвала это так. Это где-то внутреннее глубинное понимание себя, ам, как я и говорила, за счет проработки вот каких-то ограничивающих убеждений или страхов даже, да, которые на самом Я этого деле. достойна, я могу себе это Да, позволить. именно, да, и принятие себя, да, то есть вот эта открытость новому и принятие себя, потому что это все взаимосвязано, это вот как колесо баланса, оно с какой стороны не возьми, оно касается всего, и тебя лично, да, разных сфер жизни, и, соответственно, и денег в том числе, то есть и вот та легкость, о которой мы постоянно говорили, да, что легкость и энергия, которая за деньгами, она приходит к тому, кто сам легок, да, и энергичен. И вот если мы там в состоянии усталости, апатии или там злобы, даже если вот на то пошло, то какие деньги, ну, к чему они придут или к кому они придут? Они придут к кому-то, кто на крыльях летает, веселый и, я не знаю, идеи генерит, да, вот, открыт общению, открыт деньгам, соответственно, точно так же работать над собой, да, потому что, в принципе, взрослая позиция, о которой мы говорили, это действительно тоже, ну, действовать, да, не только в грезах быть, хотя это важно. И привычки, кстати, которые тоже заведены с посвящением или с определенной целью, это тоже очень классная тема, даже если оно не происходит сразу, но, во всяком случае, замечаешь там прекрасное тело, радуешься этому. Да, супер, очень классно. Спасибо большое, что поделилась. Я хочу, чтобы ты еще разочек сама осознала свои результаты, поэтому это тоже одна из моих целей, почему я вас приглашаю на эфиры, чтобы инсайты для других, чтобы вы сами еще раз увидели, потому что вот просто перечислю, что ты сказала. Ты смогла выйти в очень крепкую взрослую позицию. В первую очередь с партнером вы разделили бизнес и личные отношения. Ты увидела новые возможности, ты стала преподавать, вернее, работать как, Вести, да. да, вести трансформационные игры, ты стала больше ценить себя, стала позволять себе отдых. Видно, что ты сейчас в состоянии легкости и радости. Вот, и это очень классно. То есть поняла, как касательно денег с родными, близкими, кому, когда мы даем, не даем, нарушаем мы законы или перекрываем себе поток, или не перекрываем. Увидела возможности, стала опять же видеть, что возможности инвестирования есть в разных странах. И это очень классно, это очень важные результаты, правда. Я тебя благодарю, что была с нами. Я желаю тебе продолжать развиваться в своих бизнесах. Желаю вам с партнером, чтобы ваш бизнес преуспевал, и чтобы как можно он был именно легче, в удовольствии, и, конечно же, приносил еще больше финансовый поток. Ты знаешь теперь все инструменты, ты умеешь управлять, и это делаешь, и поэтому я уверена, у вас еще круче получится. Спасибо большое, Спасибо. Наташа. Да, спасибо всем, кто еще сомневается. Действительно, я могу сказать одно: каждый найдет то, что в любом случае он сможет применить. Поэтому принимайте решения, присоединяйтесь. Удачи всем. Спасибо, Спасибо Наташа, еще большое. раз. Пока-пока. Пока-пока. Друзья, давайте поставим плюсики, сердечки Святи, поблагодарим ее за то, что она была с нами. Тебе надо выйти просто из эфира. Да, хорошо. Да.